Сложно. Но да, поехали. Тревога, страх, боль, гнев, бездействие, беспомощность от того, что происходит в мире. Подождите, не переключайтесь. Позвольте объяснить важную вещь. Если вы тоже думаете, что происходящее в мире остается где-то там, вдали от Кыргызстана, что изменение климата есть, существует, но не у нас, мне бы тоже в это хотелось верить, но, к сожалению, это не так. Изменение климата происходит повсюду, здесь и сейчас, и в Кыргызстане в том числе. И хотелось бы верить, что фраза «зима не будет» останется лишь приколом, мемом где-то в просторах интернета, но не реальностью. Каждый год мы сталкиваемся с какими-то непонятными явлениями. Погода бушует, животные болеют, лето становится слишком жарким. Растения не растут, воды исчезают, аномальная зима и жара. Вымирание животных массовое причем. Будто бы жизнь в Кыргызстане потихоньку вымирает. Это все мы с вами виноваты в этом. С каждым годом плоды наших деревьев вымерзают. Урожая все меньше и меньше, а людей все больше на земле. Продукты дорожают, качество жизни и здоровье ухудшается. Что же делать, подумаете вы? Граждане негодуют. Это все причины изменения климата. К этому привело нас безответственность и неосознанность. Климат воздействует на все сферы нашей жизни. Именно поэтому необходимо совместно решать ее. Хотя климат Земли колебался и раньше. В последние 100 лет это происходит несравненно чаще. При этом средняя температура Земли возросла примерно на 0,6 или на 0,7 градусов по Цельсию. Это происходит в результате деятельности человека. Использование нами таких видов топлива, как нефть, уголь, газ, а также вырубка лесов, привело к значительному увеличению содержания в земной атмосфере углекислого газа – СО2, а также других парниковых газов. Эти парниковые газы создают эффект удержания тепла, не позволяя ему уходить в атмосферу. Как накрытое одеяло, такое толстое, которое становится все тоньше и тоньше, и которое держит внутри тепло. Ушел. Это и есть парниковый эффект. Одна из главных причин глобального потепления. Но, прежде всего, давайте вспомним, в чем различие погоды и климата. Погода – это состояние атмосферы над определенной территорией в определенное время. Климат – это многолетний режим погоды. Согласно прогнозам ученых, для того, чтобы избежать катастрофических последствий для человечества, повышение температуры необходимо удержать ниже отметки 2 градуса по Цельсию до конца столетия. Сможем ли мы это? В странах Центральной Азии изменение климата наглядно выражается в отступлении ледников, в таянии вечной мерзлоты, а также изменении характера атмосферных осадков и таянии снега, что приводит к дефициту водных ресурсов и изменению режима стока рек, к нехватке энергетических ресурсов, а также возникновению риска нехватки продовольствия. Это все приводит к тому, что мы исчезаем. Да, это целая экосистема, которую мы безжалостно разрушаем во благо настоящему моменту. Думаю о будущем как о далеком, хотя это уже вот сейчас, здесь, вот-вот. Большая часть Кыргызстана представляет собой горную местность, особо подверженную климатическим изменениям. Повышение температур, таяние ледников ведет к учащению стихийных бедствий и значительному изменению экосистемы. От устраиваемых субботников вокруг не станет чище, от устанавливаемых урн мусора не будет меньше. Все у нас тут и тут. Пока мы сами не изменимся, сложно что-то поменять вокруг. Мы – первое поколение, которое чувствует все эффекты климатических изменений. И мы – последнее поколение, которое может что-то с этим сделать. Используйте свой голос как инструмент, изучайте о климатическом изменении больше, говорите об этом другим. Поднимайте вопросы на национальном уровне, меняйте себя, свое окружение и, главное, чем нас больше, тем лучше. Пусть правительство услышит нас, пусть предпримет меры, о которых оно обещало в рамках Парижского соглашения и возьмется за главный вопрос нашего времени – климатические изменения, глобальное потепление. Что такое Парижское соглашение? Это новый глобальный климатический договор, который был принят на конференции по климату в Париже 12 декабря 2015 года, а вступил в силу 4 ноября 2016 года. Слишком много официоза, верно? Грубо говоря, цель Парижского соглашения – не допустить повышения глобальной температуры Земли на 2 градуса по Цельсию, который ученые прогнозируют к концу 21 века. Это уже вот-вот скоро. Иначе говоря, остановить глобальное потепление. При потеплении Земли на 2 градуса по Цельсию от проблем, связанных в основном с водой, это засухи, либо же наоборот наводнения, пострадает от 300 миллионов до 500 миллионов человек на Земле, прикиньте. А при потеплении Земли на 3 градуса по Цельсию до 3 миллиардов человек. Это все здесь и сейчас, скоро.